Всем привет, меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и для подписчиков и гостей канала, для практиков по вашим заявкам я буду выполнять обзор на новинку 2023 года Grim Noir Tarot. Не все обзоры колод я, конечно, буду выполнять на ютубе, в своих инстаграм-аккаунтах Ева Лехцер и Ева Лехцер Таро. Я объясняла почему, потому что в последнее время на ютуб присутствует цензура, поэтому не все колоды можно выставлять на обзор, так как и видео эти блокируются, ну и как следствие для меня это, знаете, как пустая, бессмысленная работа. Поэтому кто хочет каких-то более глубоких обзоров и колод, которые не входят или не подпадают под цензуру, вы можете найти эти обзоры на соответствующих площадках. Сегодня поговорим об этом инструменте. Заказывала я его на Kickstarter Tarot, по сути, я думаю, известная для всех площадка, кто практикует, потому что там представлен широкий выбор авторских колод. И эта колода пыталась переводить из разных первоисточников, может трактоваться как Таро мрачной темноты или Таро мрачного черного. В некоторых случаях даже есть момент, как перевод Таро черного юмора, хотя я сомневаюсь, что это так как ликбез, туда все-таки перевод не с французского, а с английского, не соответствует прорисовке колоды, и заявленной, так сказать, информации. Я заказала вот такой вот сет. Вы можете заказать как с этой книгой, так и, допустим, просто сам бокс. Там есть разные вариации. То есть то, что для вас является более выгодным. Оптовые продажи, конечно же, будут более дешевыми. И заказывала по предзаказу, что, конечно же, позволяет сэкономить на покупке колоды. Почему заказывала с книгой? Я почему-то думала, что здесь будет более детальное описание автором создания колоды, не учла некоторых моментов, может быть, невнимательно прочла или спешила, но тем не менее, что собой представляет кодекс эфиров, да, вот этого, так сказать, мрачной темноты. Это такой глянцевый журнал, где у нас указаны как арканы, которые, по сути, вошли в колоду. Сейчас постараюсь поставить на свет так, чтобы вам было хорошо видно. Так и непосредственно арканы, которые в эту колоду не вошли. То есть, допустим, было несколько вариантов прорисовки той либо иной карты, и автор с вами делится тем, что вошло, и, по сути, что не вошло. Не вся, конечно, колода здесь представлена. Здесь почему-то как-то выборочно представлены арканы. Но что мы здесь можем увидеть? Сейчас вам покажу. Так, непосредственно, как я говорила, где вы можете сделать предзаказ, вот указание самой площадки, потому что постоянно пишите, где вы заказываете или приобретаете колоду. Я не делаю из этого секрета, пожалуйста, берите на вооружение, пользуйтесь. Так, и по сути арканы, которые у нас не вошли в данный инструмент. Вот изначально планировалась такая рубашка, как вы видите, по сути вот такая прорисовка арканов. Вот тройки жезлов, четверки жезлов. И как мы здесь видим, туз чаш, двойка чаш, пятерка чаш. Эти арканы тоже неплохие, но мне кажется, те, которые оставили в колоде, они более интересны. Вот еще такой вариант рубашки хотел представить автор. И здесь тоже арканы, которые не вошли в данную колоду. Вы спросите, зачем эта, по сути, книга нужна, этот нужен инструмент, что, по сути, со всем этим делать. Это, знаете, как для любителей или для ценителей, но еще как положительный момент использования этих арканов. Это в основном для тех, кто у нас практикует или делает какие-то коррекции. Вы для себя можете выбрать, так сказать, вырезать те либо иные арканы и, соответственно, с ними делать ритуальные работы. Но вы должны учитывать тот момент, что у вас аркан будет задвоенным. То есть, видите, напротив аркана маг у вас здесь будет аркан жрицы. То есть эти комбинации карт нужно будет подбирать под конкретные задачи. Не для всего это будет удобно. Поэтому учитывайте эти моменты, но тем не менее для вас это может быть таким вот эффективным подспорьем. В особенности, если там колоду вам жалко портить. Итак, сам инструмент. Шикарный бокс, как вы видите, выполнен из льняной бумаги.
То есть суть в чем? Очень плотный картон плюс такая обработка, что позволит действительно сохранить ваш инструмент в хорошем состоянии. Поэтому качеством я очень довольна, действительно классно. Здесь извлекаем, вот такая вот у нас коробочка. Внутри, конечно, может быть, нет какого-то лоска, шика или глянца, на который вы рассчитываете. Но мне кажется, это не столь важно или актуально. Но, тем не менее, действительно, все сделано очень добротно. И, как вы видите, сами карта, сама колода, арканы у нас плотные. Чем мне нравится данная колода? Во-первых, тем, что здесь идет двухсторонняя матовая ламинация. За счет этого карты не так бликуют. Да, конечно, здесь есть свои нюансы, если вы обратили внимание. Рубашка у нас является односторонней, но поскольку здесь нет ярко выраженного рисунка, даже если вы работаете на прямых с перевернутыми, я не могу сказать, что это прям сильно вам там будет бросаться в глаза. Хотя, может быть, для кого-то из вас это принципиальный момент. Сейчас мы вернемся с вами к инструменту, обратим внимание на небольшой такой сопроводитель, книжку, которая здесь лежала. Значит, полиграфия здесь прекрасная, все в порядке, то есть как очистить, как подготовить колоду к работе, то есть как начать с ней взаимодействие и так далее и тому подобное. Ну и непосредственно, что мы здесь видим, это какие вы можете использовать для себя расклады, то есть с чего начать. Ну, это в основном для новичков, потому что, ну, те, кто практикует давно, конечно же, вам эта информация, она для вас будет просто не актуальной. Но непосредственно идет изображение аркана, то есть видите лицевая сторона и рубашка, и значение в прямом, в перевернутом положении. И так по всем картам. То есть достойный путеводитель, ничего, так сказать, лишнего, но и вместе с тем не перегружен какой-то ненужной для вас информацией, потому что так либо иначе все равно колода с вами будет говорить по-своему. Вы знаете, что в большей степени я делаю обзоры колод с точки зрения визуального ряда, чтобы вы могли прочувствовать энергетику инструмента и для себя понять, подходит ли она вам, резонирует ли с вами та либо иная колода. И, в принципе, стоит ли вам тратиться финансово и приобретать этот инструмент. Я скажу честно, я сейчас не вспомню, какова стоимость колоды, учитывая тот факт, что я заказывала по предзаказу. Это и так было значительно дешевле. Но я думаю, что сейчас, на текущий момент, это не менее 70-80 долларов, ну, плюс доставка в ваш регион. Что мы видим? Идеальный срез, отличная вырубка, ничего не кошлатится, ничего не осыпается. Действительно, очень плотный, качественный картон, то есть инструментом я довольна. И еще такой нюанс. Сразу предупрежу, карты у нас будут сейчас не по порядку, они не сложены от старшего до младших арканов, а они в хаотичном порядке, потому что это мой рабочий инструмент, я сейчас на нем работаю ежедневно, так сказать, рабочая лошадка. Поэтому здесь вы уже можете себе брать на вооружение, что действительно можно вкладываться в эту колоду. Что мы здесь видим? Во-первых, мне нравится тот факт, что колода является безрамочной. Я буду стараться несколько так как переливать аркан, чтобы вы могли увидеть всю тональность, все полутона по прорисовке. Интересный такой, можем сказать, готический в чем-то шрифт. И здесь нумерация самого аркана. 8 монет. Вся колода выполнена в таких вот монохромных оттенках. Для меня это плюс, потому что я не люблю, когда колоды вырви глаз, один аркан такой, иные выполнены в другом стиле, потому что в какой-то степени это сбивает или мешает вам при работе, при чтении арканов. Здесь же однозначно этого нет, поэтому вы можете насладиться глубиной и прорисовкой каждой из карт. Основана она на системе Райдера-Уэйта, то есть здесь, во-первых, и схожесть, скажем так, с основной колодой, на базе которой создан этот инструмент. И помимо всего прочего, присутствует некий, ну, как символизм, да, который мы можем читать в традиционной колоде Райдера-Уэйта. Конечно, как вы обратили внимание, колода у нас является темной, но вместе с тем, что могу сказать, работая на ней, это не тот инструмент, который, так сказать, жрет или поджирает вашу энергетику, или с которым вам будет крайне сложно, крайне тяжело работать и взаимодействовать. То есть это не из тех колод. И здесь, что самое главное, я знаю, что многие не любят или категорически не воспринимают темные колоды, но
Это, скорее всего, знаете, как колода исключения. Почему? Потому что здесь арканы своей прорисовкой, своей энергетикой, они не вызывают отторжения. И даже те, кто, по сути, не любит или не воспринимает подобного рода инструменты, действительно их заинтересовала эта колода. И многие мне писали и спрашивали: сделайте, пожалуйста, обзор, расскажите, где вы приобрели, какая она в работе. В работе, в какой-то степени жестковато. Почему? Потому что дают ответы такие точечные, не всегда, скажем так, в легкой или в мягкой форме, но вместе с тем правдивые. То есть мне инструмент в работе понравился. И более того, карты очень четко передают те энерговибрации, чувства и эмоции, которые может испытывать ваш клиент, или, по сути, ситуация, которую вы просматриваете. Для меня эта колода выполнена со вкусом. То есть, несмотря на то, что, конечно же, создавала эту колоду у нас нейросеть, искусственный интеллект, но при всем при этом действительно очень как-то, знаете, как мягко, чувственно. В любом случае, знаете, как чувствуется рука человека, который дорабатывал все эти нюансы, все эти детали. Я понимаю, что, скорее всего, телефон может не передавать всю глубину, так сказать, динамику карты или те процессы, которые видны в этом аркане, все вот эти мельчайшие нюансы прорисовок, но это действительно, так, знаете, как искренне восхищает. Конечно, прочувствовать все это вы сможете только тогда, когда возьмете инструмент в руки, но тем не менее он действительно является достойным. Конечно, в некоторых моментах, как, например, в двойка жезлов, новичкам будет сложно, потому что не совсем будет угадываться тот символизм, который мы видели в классической колоде. Но, тем не менее, если вы уже плюс-минус с картами на «ты» практикуете хотя бы год-два, то вам будет легко и понятно, о чем здесь идет речь. Плюс, опять же, вы можете воспользоваться вот этим вот мануалом, который описывает все то, что автор вложил в эту колоду. Да, там не будет детального разбора или прописанной информации, но тем не менее основные какие-то моменты вам будут полезны. Всегда рекомендую ознакомиться с тем, что пишет автор, потому что какие-то детали и нюансы, которые нам могут быть непонятны, неясны, то вы, знаете, как сможете для себя карту увидеть по-новому. Вот смотришь на эту императрицу, ощущение, что, знаете, как заглядывает в душу. Я понимаю, что, опять же, действительно через телефон это может не читаться, но карты прям завораживают. Одна из немногих колод, которые вышли в последнее время и действительно являются достойным инструментом. То есть не пожалеете, если вложитесь финансово. Это не масс-маркет, тем более там ограниченный тираж. Я не знаю, будут ли они делать дополнительные печать, да, и производство этой колоды. Но это как раз та изюминка, которая впоследствии будет служить как винтажный инструмент, винтажная колода. И, безусловно, она вырастет в стоимости, вырастет в цене. В особенности, если мы будем говорить с вами не о репликах, а о колоде оригинале. Потрясающая верховная жрица. Четверка жезлов. Кстати, такой как распространенный миф или, может быть, непонимание, когда мне пишут: ой, если возьмешь такую колоду, на этой колоде действительно все будет ужасно, мрачно, негативно. Или, как я читаю непосредственно в отзывах на те либо иные видео, где используют темные колоды: ой, ну какая же может быть информация хорошего плана, если вы используете темную колоду? Да? Хотя, когда люди слышат, что все прекрасно, все хорошо, ой, ну ничего, что колода страшная, главное, что все хорошо.
Тот факт, что колода является темной, она не притягивает к вам какие-то негативные события или не дает оценку ситуации в негативном ключе. Она может быть просто более жесткая или, так сказать, болезненно открывать те моменты, которые от вас сокрыты, или, может быть, те вещи, которые вы не желали видеть, прояснить, открыть глаза на происходящее. То есть, знаете, как инструмент отрезвляющего характера. Назову это так. Но, тем не менее, она действительно достойная. И позитивные события, и прекрасные перемены темные колоды тоже отлично показывают. Самое главное, у вас не должно быть какой-то установки по принципу, что если вы работаете с темной колодой, то все, информация здесь будет идти только, так сказать, в негативном ключе, или она будет являться темной. Или как, опять же, один из мифов, когда говорят, что вот на такой колоде выкладываешь, и сразу можно понять по всем фронтам, здесь порчи, деструктивы. Ребята, это в корне не так, и те, кто так практикуют или читают карты в таком ключе, они действительно практиками не являются. Потому что, ну, если вы трактуете непосредственно там отношения, у вас ложатся все хорошие арканы, а вы сразу притягиваете, у вас здесь порча, негатив, деструктив, только по той простой причине, что колода является сама по себе темной, ну, честно говоря, это бред, и вам тогда вообще в руки нельзя брать любой инструмент, неважно, светлой или темной является эта колода. Потому что трактовать и читать карты вы должны с позиции контекста того вопроса, который вы картам озвучили. И если вы картам задаете, допустим, если на человеке какие-либо деструктивные воздействия и ложатся арканы стабильности и комфорта, ну, допустим, там умеренность, солнце, четверка жезлов, то есть ситуация стабильности, а вы притягиваете за уши, что да, здесь есть негатив, ну, тогда вам грош цена как практику. Эта колода, конечно, будет в большей степени актуальна для тех, кто у нас является представителями темного пантеона или кто у нас является оккультистом, потому что вам легче будет работать и взаимодействовать с этими арканами. Но и для тех, кто у нас, так сказать, является нейтральным практиком, эта колода тоже будет отличной. Здесь, как вы видите, у нас нет привязки к демонологии, к вопросам гаэти, поэтому, ну, действительно, вам с ней будет легче коммуницировать, в особенности все те, кто боится каких-то, знаете, говорю, потусторонних сил, или, как мне говорят, вот, я там купила Таро гаэти, а если не по осторожности, там, так сказать, буду взаимодействовать с демонами. Но если вы чего-то боитесь, не знаете или не понимаете, тогда вы просто не приобретаете подобного рода инструменты. Во всех остальных случаях я говорю, что вы смело действительно можете использовать эти арканы, потому что они будут показывать скрытые темные факторы любых ситуаций и подноготную происходящего. Поэтому вот такой небольшой экскурс в эту колоду, в этот замечательный инструмент. Рекомендую ли я его к покупке? Однозначно да, потому что сама использую на ежедневной основе. Надеюсь, этот обзор для вас будет полезным и приятным. В комментариях поделитесь своим мнением и впечатлением, если этот инструмент у вас уже есть в наличии, как он с вами взаимодействует, насколько точно и корректно подает информацию. И, в принципе, оставляйте свои пожелания относительно тех инструментов, которые вы хотели бы видеть в обзорах. Если даже у меня их нет, но мне понравятся предложенные вами колоды, то я их приобрету и выполню на них обзоры. Благодарю вас за то, что вы остаетесь со мной. С вами не прощаюсь. До новых встреч.